Добрий ранок. Однією з найяскравіших професій у світі є професія бармена. Але чи багато ми знаємо про тих людей, які дивляться на нас з-за барною стійки, коли ми відпочиваємо? Своїми враженнями з нами поділиться президент Всеукраїнської асоціації барменів Сергій Кодацький. Добрий ранок. Добрий ранок. Ну і традиційне запитання: навіщо люди п'ють? А для того, щоб ответить на вопрос, нужно окунуться далеко в історію. В грічкі симпозіуми так називаємо були сімпозіуми. Где собирались за одним столом, где было много еды, люди разных прослоек общества: это журналисты, военачальники, политики, художники, актеры ну, в общем-то, все-все-все, люди, которые вот в своем в своей прослойке друг друга понимают, достаточно нормально. А вот с другой прослойки общества. Так он между собой. Вот, они, да. И для того, чтобы у них было общение, они много ели. И им не хватало вот вот этого алкоголя, алкогольного легкого состояния для того, чтобы не быть пьяным, сильно пьяным, потому что это считалось неприлично и не позорить, чтобы свой прослойку общества вот у них стояло рядом два э, графина, в одном было графин вина, и в другом графине вино, э, вода, и смешивали в своем бокале вино с, э, с водой. И чем дольше общались, тем дольше пропорция воды по отношению к. К вину было меньше. Чему так? Чему не навпаки? Вот сейчас я договорю. Это, это, это в принципе это считается как бы первый коктейль. Вот. А для того чтобы, а для чего? Для того чтобы э, не входить вот в состояние в агрессивное состояние э, пьяного человека, для того чтобы слегка поддерживать вот это вот такое как бы состояние легкого опьянения, где бы, оно, которое убирает э, барьер. Вот, между ну, разными людьми совершенно, ну, которым, возможно, даже и ну, непонятными. А как далее оно менялось? А? А Коктейли дальше, а дальше я... наступило наше время, и мы, в общем-то, <laughs> шучу, конечно. А, а, вообще официально коктейль, э, ну, в принципе, коктейль это тот продукт основной, э, который, который необходимо знать бармену. В общем-то, бармен и коктейль это вещи несовместимые. Ну, вот мы миксологи, так же, как вы миксологи, вы, вы, вы с, э, смешиваете слова, Риште справедливо слова, которые превращаются в предложение, потом предложение, текст, в общем-то, ну понятно, да? То есть вы все люди, все проспрофессии в принципе какой-то меримиксовые Головне, щоб це на користь шло. Вот В принципе, то, что смешиваем мы, для нас основная задача – это главное, чтобы человеку это шло на пользу. Не стоит задача довести человека в состояние опьянения, чтобы он утром потом не вышел на работу. Потому что у него утром будет самое плохое впечатление – это обо мне, тому человеку, который ему наливал. Зачем мне… Человек пришел хороший, красивый, хочет потратить деньги с удовольствием, а я его буду алкоголем убивать? Нет, конечно. Вот. И, в принципе, каждый бармен обязан вовремя остановить, порекомендовать что-то да, другое, которое совпадает с его мнением, с его подругой, с его другом. Ну, в общем -то, это Я не знала, быть, что это так да. важно. Да. Я думала, что просто наливают, наливают, наливают. Мне кажется, что нужно как быть психологом для вас, так? Психологом? Он в первую очередь должен быть психологом. Соответственно, он должен владеть атмосферой, которая находится в зале он должен знать, кто с кем пришел, кто кого лучше не соединяет с заборной стойкой. Потому что здесь, у меня, как правило, было сидело там э, девушки, так любили у меня с заборной стойкой сидеть. Вот одна просила, например, мне не трогать, я одна сегодня. То есть я хочу с тобой поговорить и уйти спокойно домой, легко выпивший. Другая приходит, хочу, хочу познакомиться. Вот, знаю ее, то есть я уже знаю ее вкус и понимаю, что это должно быть. А еще треба наливать, чтобы у нас могла с кем познакомиться. нужно ли вообще не наливать, да. Парень пришел, тоже хочет познакомиться, и всегда бывают бармены, ну, к примеру, тоже Но важно первые фразы, которые преподнесет. При У меня, например, была шутка такая, которая печально закончилась. Приходил один мой товарищ, ну, как посетитель все время, я каждый раз его говорю, привет, как дела? С тобой, как обычно, вы красивая девушка, как обычно, новая mm -hmm. красивая девушка. И вот в один прекрасный момент он пришел с женой. Вот, поэтому тут, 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 нужно тоже как бы знать Сколько роки вы уже е барменом? Ну, нельзя сказать, что а сколько лет, потому что у меня был длительный перерыв. Но первый за, раз за барную стойку я зашел на Олимпиаде 80, собственно, что мне и снесло угу. так, крышу. Вот. А потом был такой период, где, ну, это ни для кого не секрет, нужно было воровать. Нужно было обманывать, не доливать, да, потому что нужно вы было... Вы так честно про это говорите? А это честно? Потому что сейчас время совершенно другое, можно этого, ну, без uh -huh. этого обойтись. Вот. И, то были такие часы, это наверное, ну, естественно, новостей, администратору так. нужно было платить, директору, потом проверяющим, там, ну, зарплата маленькая. Ну, я, собственно, это меня и спровоцировало, я уехал за границу, вот, и ты где... В общем-то, много чего познал, потом вернулся с удовольствием и как раз начал... Відрізняюся вот. рівні украинского барменства та закордонного. Сейчас я вам скажу на сегодняшний день, можно быть спокойным, в каких-то моментах мы даже и бежим вперед. Никак. Да, ну вот у нас есть чемпионы мира по миксологии, у нас есть чемпионы мира по флейрингу И вот наш товарищ и бармен из Украины, Владимир Бурьянов, он работает в самом крутом баре мира. Он, если я не ошибаюсь, просто сбился, по-моему, ну, 10 чемпион мира по фрилансу. Это виртуозная работа барменом-инвентарем. Вот. Ну, в общем-то, ну, это одно из моментов развлечения. – А мы так да. позднее уже Мы уже так пришли до этого, так? Вот в самой Украине. – Мы пришли, я вам сейчас скажу, вообще коктейлю официально 200 лет. – 200 роки. Да. У нас официально с 2018 -го года была уничтожена вообще культура питья потому что mm -hmm. было ссср советский союз и в общем-то и водка в то время это было как одно из рычагов политики в общем то mm -hmm. и поэтому ну, так если бы спокойно отнестись к этому моменту, можно сказать, что где-то с 95 -го года, с 94 -го, вот как, как бы вот эта культура барменства начинается уже сформироваться в Украине. С 94-го или 5 -го года. То у, нас, так. у нас проходят фестивали, в Украине у нас проходят фестивали, и, ну, звичайно, за кордоном. Что это для наших молодых, талантливых? Barman. Скажу, скажу. Это очень-очень важный для меня вопрос и, в общем-то, очень достаточно интересный. В мире вообще очень много конкурсов барменов проходит. Один из них, э, ну, в, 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 скажем там, ну, как вот в модельном бизнесе, это Мисс Мира, да, вот у барменов, барменов есть конкурс Double VCC, uh -huh. международный World Cocktail Competition, самый крутой конкурс во вселенной вообще барменов. Там проводит его международная ассоциация барменов, где 54 страны, Вот одна из них Украина, я являюсь президентом. Этот конкурс проходит 6 дней, 6 суток. Ежегодно мы на 6 суток приезжаем, как правило, это около 5 тысяч барменов со всего земного шара. Самые лучшие бармены, самые хозяева домов знаменитых, там, ну, таких, ну, Это великий культурный захит. Да, и вот там начиная, начиная с утра и заканчивая... Утром, с, с утра <с до утра. Да, мы знакомимся со страной, в которой проходит. Потом каждый вечер работает бесплатно около 35 коктейль-баров, где работают бесплатно, где работают самые знаменитые на мира. Ну, к примеру, там бар какого-то ну бренда там не знаю там ну, бар абсолюта например ну, водки mm -hmm. там бар столичный ну то есть такое. Mm -hmm. вот и там самые популярные коктейли пьются там обмениваются опытом а потом вечером проходит например конкурс по миксологии на следующий день там конкурс по флейрингу потом no, а, закрытое собрание сейчас а, закрытое собрание где собирается только 100 человек а, вот президенты и секретари и решаются mm -hmm. глобальные вопросы в барном бизнесе на ближайшие 10 лет. А какие это может быть, То есть я знаю секреты, которые многие еще не все що знают. не знаю, <свят> що не знаю. А что это глобальные Ну, пытание, например, ну, вы вмынул их знаю, руки. Вы що... не расскажете о расскажу, розкажете. расскажу. То, то о, чем, о чем я сейчас говорил, это ответственность бармена перед обществом. То есть в наших руках, в принципе, никому не ли секрет, что все войны начинались в барах. Все революции начинались в барах. Вот. Поэтому э, люди, которые к нам приходят, мы несем над ними ответственность. То есть в Америке, например, человек, ну это еще, это, конечно, не для депутатов, не для нашей Рады, потому что, если я скажу, то завтра могут этот вопрос поднять. Бармен несет ответственность перед человеком, который от него вышел из, э, из бара, если он попал под машину, угу. то в первую очередь полиция, полиция выясняет, э, где, где он. Э, Такому, ну, дешло до такого. Ну, знаєте, по суті, це було б можна навіть правильно, тому що часом люди зовсім не знають міри, а так ну, да. має бути якийсь стримуючий фактор для людини. Ну, по же пастор, который, к которому приходять люди там, і з горем і з радостю. Поэтому... Mm -hmm. Нужно уметь правильно человека все равно ввести в нормальное состояние. И с поговорим сказать, про, конкретно, про, про конкретно, про, про, Конкурс, про, конкурс. Да, договоримся. Про договоримся. Давайте конкурс. договорим про конкурс. Да, вот буквально в ближайшее время, 23-го, будет первый заключительный конкурс сезона, точнее, первый конкурс сезона в Крыму, в 23-го. Вот если Симферополь это слышит, то пускай они приходят на конкурс. Вот, после чего ребята уходят в лето, и осенью мы опять будем с ними встречаться. Так вот, конкурс бармена проходит для того, чтобы бармен не потерять, бармен не потерял бдительность свою. То есть мы составим для них задачи, мы популяризируем определенные коктейли в среде бармена профессиональные. Ну и, в принципе, это является для них экзаменом очередным для того, mm -hmm. чтобы подтвердить свой статус. Вот ты можешь быть идеальным барменом за барной стойкой, но когда ты выходишь в зрительный зал, где на тебя там 200 глаз, руки начинают дрожать. Да. Да. Но когда ты выходишь и потом возвращаешься за барную стойку, вот этот опыт, накопленный на конкурсе, тебе легче общаться и анализировать Стаешься энергетику. Ну, естественно, сдаешься. да. Будет вот. ну, в принципе, это же делается и для поддержания их статуса. Потому что если вы вчера увидели на конкурсе, то к нему придут с удовольствием бар, бар и придут не плохому бармену, а хорошему. В общем-то, таким образом ми общество в подтягиваем, підтягуємо, щоб визнавали ну, хороших барменов і приходили именно к ним пить, а не якимсь барменом, які вміють красиво говорить, а от э, налівати і стримувати не умеют, Да. Давайте поговоримо да. конкретно про коктейлі. Вони коктейли. у нас бывают безалкогольні і алкогольні. Це як людина, яка мало п'є, я дуже мало про них знаю. Да. Що ви можете про них розказати? Наприклад, про давайте почнемо з алкогольних. Ну вообще давайте с того, что обозначает слово коктейль. Давайте. Да. А, вообще коктейль, коктейль это э, как как блюдо, любое блюдо, он состоит из многих компонентов. Есть крепкий компонент, это основ, основ, ну, основа, это алкоголь, это может быть водка, это может быть ром, это может быть джин, ну виски и так далее, и так далее, кашаса, а, бразильская ну а, потом ароматизатор то, что дают вкус, uh -huh. раскрытие вот ароматы вкусовые это, например, ну, клубника, да, вот используют ликеры или сиропы uh -huh. клубничный ликер, к примеру, там или там клубничный сироп, вот и наполнитель это, который может быть это может быть вода газированная вода это может быть сок Uh -huh. Ну и так далее и так далее. В этом принципе это вот и основные три компонента, из которых ну, много там битеров всякий случай добавок и так далее uh -huh. и так далее. Используют иногда натуральные вещества, э как клубнику опять-таки. Ту же самую клубнику можно использовать живую клубнику. Ну, например, коктейль знаменитый коктейль Маргарита. Для того, чтобы Маргарита была клубничная, в нее нужно в блендер добавить клубнику, uh -huh. перемешать в блендере в кашицу, Вот у вас получится уже клубничная Маргарита. Uh -huh. Вот. Ну, это, это самым простым языком. Есть безалкогольные. Вот безалкогольные коктейли, они намного сложнее, чем алкогольные. А чему? Мне а сдавалось вот еще все потому, потому что, э, ну, лично для меня. <связывая> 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 потому что тут идет использование таких моментов, как яйца, желток, белок, э, молоко, сливки. А у нас не все в порядке с этим. То есть с такого боку мы заходим. Да, да, да. У нас в стране с этим все, не все в порядке. Например, было недавно у нас провод... мы проводили мастер-класс, приезжал знаменитый бариста. А, вот это человек, бариста это человек который специализируется на приготовлении кофе. Ну как те же самые кофейные mm -hmm. коктейли. И вот он не мог провести мастер-класс, потому что молоко не соответствовало международным нормам. Он не мог его сбить, потому что вот І, і це проблема, звісно. Проблема, це проблема для желудка. Ну, да. да. А от, наприклад, в спекотний день? Угу. Так? Я, мабуть, буду говорити про безалкогольні напої, тому що алкогольні спекотний конечно. день пити важко. Тей, взагалі, чи слід, ну, скажіть, будь ласка, чи слід взагалі пити. Я вам скажу не обязательно, але в, в облік состояння можна. Краще, ніж наркотик, скажімо Лучше... так. Однозначно. Наркотики, бармани, то вічні свої місцеві. Ні, я не про те. Я кажу, що краще У нас наркотики кофе. Добре. Тому, якщо спекотний день, да. то що краще випити з безалкогольних? Не, не пиво. Не пиво. Не пиво. <рес> вот. Є знаменитий коктейль, який ну, дай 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 да, в Дайкірі став популярним. Деккірі. да, там в основному ром йде. Так він це... ж алкогольний. Так. Да. Алкогольный, но ну, легкий алкогольный. Ну, нет. А безалкогольный? Безалкогольный, ну это талая вода а, с сиропом каким-нибудь возможно. И это краще успокоительная Талая водичка, да, плюс ну, желательно витамин С, это или лайм, или лимон. Угу. Вот, и если есть возможность, ну у нас, конечно, это еще не так развито в, на, на югах, но в принципе а, есть, это все связано с блендерами и с миксерами, потому что дорогостоящее оборудование. У Флорі, наприклад, є фреші, ну, які самі фрукти, mm -hmm. тож, ну, да. Ну, Маю сказати, що ваша професія дійсно цікава. Це... Очень Це... інтересне, так... дуже важливе. У вас поєднується все. Як в коктейлі, ви і психолог, ви і кулінар, ви і митець. Правильно? І от як психолог, як кулінар, як митець, побажайте щось на ранок нашим телеглядачам. Побажаю. Я а, <laughs> как загрозлого звучало, Побожаю. <laughs> ну, я вам скажу просто, что многие с утра, как раз, вот, бывают э многие вещи после вчерашнего особенно, неправильно делают. Но для того, чтобы если бы вчера у вас был веч вечер хороший, сильный, там, ну, а утро, как правило, бывает тяжелое, то самое главное не забудьте перед сном выпить два стакана талой воды. Mm -hmm. Это самая лучшая борьба с похмельем. Первое. Это дуже корисно, да. дуже корисно И немножко там выдавить лаймик или лимончик, там, это перед сном. Пейте много воды, и тогда у вас не будет процесса обезвоживания. Вот. Утром формула успеха состоит из двух компонентов. Это чашечка эспрессо и свежевыжатый апельсиновый сок. В эспрессо? Нет. <laughs> два, <laughs> два, бокала. Я пишу нашу размову, что все смешиваю. Эспрессо, соки. Ну, можно, ну, можно, почему? Если вам так нравится, можно смешать. Да. Я, я вам дякую. Шановні глядачі, будьте здоровими, пийте правильно і в першу чергу посміхайтеся. Гарний настрій це завжди запорука гарного дня або гарного вечора. Тож, не перемикайтесь, ми продовжимо з вами нашу ранкову програму.